у себя. Стихотворение «Любовь». Мы у Бога о многом просим, а просить лишь об одном лишь надо, о любви, что все переносит, что чужому успеху рада. Когда любишь, легко прощаешь, когда любишь, не мыслишь злого, на обиды не отвечаешь злобным взглядом и едким словом. Милосердие границ не знаешь, сердце к жертве всегда готово. Недостатков не замечаешь, не сквернишь себя клеветою. Если любишь, совсем не важно, что не все тебя почитают. Та любовь, что зажглась однажды, негасимым светом сияет. И огонь этот ярко светит, и о нем говорить не нужно. Его всякий и так заметит. Там, где он, там любовь и дружба. Ну а если Бог твоей жизни любви проявления не замечает, значит, ты ее не имеешь. Ты о ней понаслышке знаешь. И напрасно просить о многом. Ведь, по сути, одно лишь надо. Любви надо просить у Бога, а других не заботясь нуждах. Слава Господу!